Еще $100 ловим сюда, где-нибудь куда-нибудь сюда. Все будет играть, и, короче, тогда я тебе дам $1 миллиард, нахуй. Окей. Ой, я видел вырезку, кстати, хотел попросить тебя прокомментировать. Блять, подожди, а можно мы в пасть возьмем с тобой вдвоем? Потому что смотри. Я ебал себя в пасть. Вот. Правильно, маленький, правильно. Это 70 тысяч. батл для тебя. Ой-ой-ой, подожди, кстати, уже $160 тысяч просто упало в этой бонуске. Неплохо. Ой-ой-ой, $213 тысяч. Так вот, я хотел у тебя попросить прокомментировать одну вырезку. Бля, на первом барабане, сука. Ты... Давай, хорошо. Вырезка такая была, я у тебя спрашиваю, типа, вот я говорю, у меня 8 там миллионов, да-да-да, говорю, а сколько у тебя? А ты говоришь, у меня 1 миллион.